Здравствуйте, в эфире новости спорта, в студии Ольга Башук. По итогам 4 соревновательных дней медальный зачет зимних спортивных игр «Дети Азии» выглядит следующим образом. С 19 медалями по-прежнему продолжает лидировать команда из Кореи. На втором месте произошли изменения. Первая сборная Сахалинской области обошла спортсменов из Москвы на 1 медаль. В десятку лучших попала и наша сборная. В копилке Якутии пока 1 серебряная медаль. Ее завоевал 16-летний биатлонист Николай Максимов. Как прошел второй соревновательный этап по биатлону, который завершился не только индивидуальной победой якутского спортсмена, но и целым событием для всей республики, расскажет Василий Радченко. Свершилось! Якутская сборная завоевала первую медаль в рамках первых зимних международных игр «Дети Азии». Героем дня стал 16-летний биатлонист Николай Максимов. В дистанции на 10 километров уроженец села Сулгачи Амгинского района оставил позади фаворита предыдущей гонки казаха Вадима Куролеса, которого в этот раз подвела точность стрельбы. Ему пришлось отрабатывать свое штрафное время. Кстати, в отличие от взрослого биатлона, на детских играх оно составляет не минуту, а 45 секунд. Разрыв между якутянином Максимовым и золотым призером гонки Виктором Молчановым из команды Сибирского федерального округа составил 24 секунды. Но спортсмен не расстраивается. Говорит, что соперники были сильные, выложился на полную, и второе место вполне заслуженная награда. Чувствую себя отлично. Так никогда не улыбался. Первый раз. Трасса тяжелая, но лыжи хорошо катят. Такие достижения даются не просто так. Всему предшествовала подготовка, тренировки и продуманная тактика. Услышав вопрос, каково это видеть своего воспитанника на пьедестале с серебряной медалью, тренер Николая не смог сдержать своих эмоций. Чувство радости и гордости за него, за нашу работу биатлонную и за республику в целом. Первая медаль, серьезно, первая медаль. Здесь, на трассе, победителей поздравляли сразу 2 легенды спорта. Двукратная олимпийская чемпионка по биатлону Анна Багалий и двукратный олимпийский чемпион по боксу Олег Саитов. Он, кстати, искренне поздравил якутян с первой медалью. Этот комплекс он построен был прямо практически перед самыми играми, и поэтому сейчас на нем начнут ребята более плотно работать. Я думаю, что следующие результаты выступления сахалинских ребят будут лучше. Ну а я, пользуясь случаем, поздравляю Якутию с первой медалью, с серебром. И хочется пожелать, чтобы так и держали. Потому что стрелки у вас хорошие, стрельба это ваша. Поэтому удачи. Надеяться на достижение новых высот будем и мы, якутяне. Болеем и ждем медалей не только у биатлонистов, но и у спортсменов в других видах игр. Василий Радченко, Александр Ярков, «Дети Азии», Сахалин. Вторые зимние международные спортивные игры «Дети Азии» пройдут в Кемеровской области, сообщил в Инстаграм губернатор Кузбасса Сергей Цивилев. Этого права добилась наша делегация во главе с моим первым замом Вячеславом Телегиным. Они встретились с президентом международных игр Дмитрием Глушко и доказали, что Междуреченск, Новокузнец и Таштагол могут принять мероприятие такого масштаба. Инициативу поддержала и зампред правительства России Ольга Голодец, написал Цивилев. Кузбасс примет игры в 2021 или 2023 годах. Отмечается, что окончательное решение о дате проведения примут организаторы игр. А в Якутске подготовка к Кубку мира по вольной борьбе идет полным ходом. В нем примут участие 8 лучших команд по итогам чемпионата мира. Это сборные России, США, Кубы, Грузии, Монголии, Турции, Ирана и Японии. Соревнования пройдут 16-17 марта в Центре спортивной подготовки «Триумф». Напомню, впервые Россия принимала данные соревнования в 2007 году. Тогда Кубок мира прошел в Красноярске. На следующий год он прошел во Владикавказе, а в 2010 году в Москве и в 2011 году в Каспийске. Мы ведем работу по всем направлениям, которые определены распоряжением главы Республики Саха-Якутия. Есть у нас комиссия по размещению, питанию, по проведению спортивных мероприятий, по подготовке спортивных объектов и так далее. 12 комиссий, все они работают. Сегодня самым, наверное, актуальным является вопрос подготовки спортивной арены. Сегодня там проводятся подготовительные работы. Практически спортивная арена подготовлена. Значит, и все мы делаем согласно технических требований регламента UVV. Это были новости спорта. Мы следим за развитием событий.